Сегодня Style Авеню отмечает свою годовщину. Гости приехали со всех городов Украины. Потому что я сюда приезжаю редко, но каждый раз это сопровождается каким-то интересным событием, в центре которого Юля, в центре которого стайла Веню. И э, посещая такие события, хочется бывать в Днепре гораздо чаще. Невероятная коллекция, невероятные украшения. Нас очередной раз Юля удивила и очень сильно. Спасибо, Днепру. Всегда очень тепло встречает. Я смотрю по ажиотажу вокруг и по количеству людей, что за этот год Днепр поддержал понял, увидел, уловил. То основное, что делает Авеню для всех женщин. Поднимает настроение, украшает, заряжает. Европейский ювелирный дом Style Авеню с размахом отметил первую годовщину присутствия в Днепре. Style Avenue – это разнообразные запоминающиеся уникальные украшения, которые точно подчеркивают настроение и индивидуальность, выражают чувства женщины. Как ты думаешь, если женщины, которые мне идут украшения от Style Avenue? таких женщин нет, эти украшения безупречные, они подчеркивают вашу индивидуальность, поэтому каждая женщина будет Просто богиня и в этих украшениях стала меню. Сегодня я тоже стала обладательницей этого замечательного бренда. Ехала и пела всю дорогу песни в машине. Это такой позитив. Мне кажется, что эта Юлина энергетика нам передается. Я очень рада, что сегодня Юля украсила мой день. Это не только ее праздник, но сегодня и мой праздник, потому что действительно это безумно красивое украшение. Веню Европейский ювелирный дом заявивший о себе в 1999 году, когда был открыт первый фирменный бутик в столице Чехии Праге. В настоящее время Style Avenue открыли уже более 30 бутиков в Чехии, Италии, Арабских Эмиратах, России, Казахстане. И вот уже сегодня Style Avenue в Днепре отмечает свою годовщину. Я так рада, что жители Днепра приняли меня, приняли наш бренд, полюбили наши украшения. И с каждым днем у нас появляется все больше и больше поклонниц нашего бренда, которые радуют. Сегодня был особенный день, у меня было очень много сюрпризов, очень много людей пришло нас поздравить и я счастлива. Сегодня хотелось, чтобы мероприятие пришло легко, непринужденно и в нашей семейной компании. Я думаю, что мы сегодня этого добились, потому что все было красиво, лаконично, выдержано в том стиле, в котором мы все знаем, да, любит наша Юлечка красная. Поэтому все было очень душевно и по семейному. Отношения ход стайл авеню женственность и естественность преломляется сквозь призму моды. Правильно подобранный аксессуар позволяет не изменять себе в угоду моде, а создать свой уникальный стиль. И с этим согласны все поклонницы стайл авеню. Они многофункциональные. Я могу из них миксовать удивительные вещи. То, чего сейчас требует мода, это неожиданных сочетаний. Потому что все-таки отошли в прошлое какие-то классические гарнитуры. Сейчас мы можем себе позволить одну серьгу, безумные кольца, Какое-то сочетание браслетов. И вот это все, эту комбинаторику, мне дает стайловеню. Я сначала просто смотрела на эту всю красоту, а потом поняла, что без этой красоты я просто не могу жить. Выбор пал именно на эти сережки, потому что вы знаете, как каждое ювелирное украшение стайловене, они дополняют разную по характеру, да, девушек и женщин. И для каждой найдется своя непосредственно коллекция. Я всегда предпочитаю брать комплекты для того, чтобы был полный гарнитур и вещь смотрелась достаточно богато, достойно и полноценно. Как сегодня ваша брушка на черном? Да, да, это такой аксессуар, который берет на себя акцент, но при этом не утяжеляет. разработке коллекции ювелира дизайн-бюро Style Avenue используют весь спектр ювелирных материалов. Золото, серебро, ювелирные сплавы, холодную и горячую эмаль, кожу и каучук, полудрагоценные и натуральные камни. Они воплощают свою утонченность, современность просто женщины в них в ином свете да, расцветают, незаурядность. Они подчеркивают их красоту, они элегантные, такие изящные, и все это на фоне женской красоты, вот этих украшений, то есть мы очень радуемся, что попали в такую красоту сами, вот мужчины оказались здесь. сюжетом программа «Тип Топ» поздравляет Style Авеню с первым днем рождения в Днепре. Процветание и сказочных коллекций. Сегодня каждая женщина на вечеринке Style Авеню могла себя почувствовать ангелом моды.